10 кейсов на моем митинге и фейсе тех людей, что сильно бесит. Есть желание на рейсе, летишь на тех самых рейсов, ведь мне в голову не лезет, как еще не избавить весь эти бьюти-блоги тела, что дают мне все советы. Я лучше на лечение, скину вам с обедов. Не хочу я это видеть. Пикачу, это и пика, что всех блогеров посадят, если влезут не туда. Только Жеку вы не трожьте, я читаю по губам. Жека, миллион. Вот он, shadow, вот он. У Жеки миллион. У Жеки миллион. У Жеки миллион. У Жеки миллион. Вот он, Жека, миллион. Вот он, shadow, вот он. У Жеки миллион. У Жеки миллион. У Жеки миллион. У Жеки миллион. Он продолжает делать это дома. Он продолжает в играх быть доном. Он продолжает в этом деле донор. И мой голос слышен вплоть до дона. Спустя 4 года съемок и 4 года пота стало все равно, что против будет кто-то. YouTube как город, скорее город Готэм. Вы хотели спасителя, а так вот он растерявший тех друзей, которых он считал за близких. Он нашел ведь настоящих, и смотри, как все подписки увеличились в размерах, увеличились в просмотрах. Эти люди не кидали, и теперь он на просторах интернета. Каждый день видос и каждый день в трендах. Теперь нету хейтеров, Жека стал брендом. И за это каждому спасибо, кто подписан. От вас ведь многое зависит. Скатился, раньше было лучше, братишка. Таких ты не слушаешь. Считай по годам, а сколько ужинка подписан. Я считаю по годам, те, кто дома так и висит. Чтобы глянуть новый ролик, всех парней уже отжили. Подписались на канал и раздвинули пошире свои уши. Чтобы Женька послушать, вытащили беруши. Чтобы Женька послушать, подпишись, ну же. Чтобы Женька послушать, мы все разрушим. Лишь бы Женька послушать. Жека, миллион. Вот он, shadow, вот он. У Жеки миллион. У Жеки миллион. У Жеки миллион. У Жеки миллион. Вот он, Жека, миллион. Вот он, shadow, вот он. У Жеки миллион. У Жеки миллион. У Жеки миллион. У Жеки миллион.